Народное средство от кашля взрослым. Смесь с луком и медом. Эффективное лечебное средство отлично подойдет при влажном кашле, когда слизь трудно отходит и человека мучают длительные кашлевые приступы. Луковые фитонциды и полезные вещества в составе пчелиного продукта обладают дополнительным иммуностимулирующим действием, борются с вирусами и бактериями. Чтобы приготовить средство, нужно два компонента. 1 средняя луковица. 1 чайная ложка сладкого пчелиного продукта. Лук перебивают в блендере или на мясорубке до однородной массы, затем смешивают с медом. Лекарства хранят в стеклянной таре в холодильнике. Употребляют по половине чайной ложки трижды в сутки. Луково-медовую смесь нужно есть около недели, чтобы вылечиться. Имбирный чай. Средство используется для облегчения сухого кашля, который возникает при ларингитах, трахеитах, бронхитах и перевода его во влажную форму. Ароматный пряный напиток дает быстрый результат. За 1-2 суток боли и першения в горле уменьшаются, мокрота начинает отходить. Для приготовления рецепта измельчают на терке 50 грамм корня имбиря, заливают 2 стаканами воды, 100 градусов Цельсия, оставляют под крышкой настояться на полчаса. В чай кладут мед по вкусу. Полученную порцию выпивают за 2-3 раза на протяжении суток. Лечение продолжается не более 1 недели. Обратите внимание, что имбирь может раздражать желудок, поэтому средство противопоказано пациентам с гастритом, язвенной болезнью, проблемами с кишечником. Ромашковый отвар. Отвар ромашки – народное средство от кашля взрослым, которое обладает обезболивающим, противовоспалительным и противомикробным действием. Он эффективно снимает сухое покашливание, устраняет першение и царапание в горле. Помогает при обычной простуде с температурой, при трахеобронхитах и пневмонии. Приготовить рецепт несложно. Для этого необходимо взять 1 столовая ложка аптечной ромашки, 200 мл кипятка. Растительное сырье заливают водой, настаивают 30 минут, пропускают через марлю или сито. Полученный отвар принимают подогретым, за 15-20 минут до сна, лечение продолжают около 5 дней. Масляно-медовая смесь. Состав предназначен для купирования приступов, мучительного сухого кашля, который сопровождается болью и царапанием в горле. Средство также подойдет при хронических бронхитах, болезни курильщиков, когда рефлекторные приступы не сопровождаются выделением мокроты. Для рецепта нужно оливковое масло холодного отжима и натуральный мед в равных пропорциях. Смесь прогревают на водяной бане до однородности, постоянно помешивая, и переливают в стеклянную банку. Принимают по 1 чайную ложку 4 раза в сутки, между употреблением лекарства и едой соблюдают интервал в полчаса и более. Лечение в домашних условиях проводят 1-2 недели с учетом динамики болезни. Анисовый отвар. Средство эффективно стимулирует отхаркивание, повышает объем продуцируемой слизи и ускоряет очищение бронхолегочной системы. Рецепт помогает быстрее избавиться от влажного кашля, обладает иммуностимулирующим и тонизирующим влиянием. Чтобы его приготовить, потребуется 3 компонента. 2 столовые ложки сухих семян аниса, 1 чайная ложка меда, 250 мл воды. Воду с анисом кипятят 30-60 градусов Цельсия и настаивают в термосе в течение получаса. После остывания до температуры 50-60 градусов Цельсия в отвар добавляют природный подсластитель. Лекарства выпивают по 1-2 столовых ложки 6-8 раз за сутки, а на следующий день нужно сделать новую порцию. Лечение продолжается не более 1 недели.